Всем привет! Прошло 2 недели, и я, как обещал, снова приехал на наш объект, чтобы показать, что здесь изменилось за это время. А я сейчас вам покажу. Слева от входной двери у нас появился внутренний электрощиток. Удалось его сделать встроенным, так как это у нас вент-шахта монолитная, но оказалось, что примерно 40 сантиметров от наружной стены квартиры у нас заложены газосиликатом, поэтому мы смогли сделать там встроенный электрощиток. А внутри шкафа при входе будет располагаться розетка на 220 вольт. Тут же у нас будет опуск потолка, в котором будут 2 встроенных светильника. Справа у нас 2 группы включения. Это выключатель двухклавишный. Это будет включение верхнего освещения и декоративной подсветки, которая будет находиться у нас внутри этого шкафа. Вот здесь вот есть для нее электровывод. Справа от двери в санузел у нас располагаются 2 подрозетника. В верхнем у нас будет находиться выключатель для санузла. Это будет двухклавишный выключатель для основного света. И второй выключатель будет для принудительной вентиляции. Чуть ниже подрозетник для терморегулятора теплого пола. Теплые полы здесь уже уложены. Если присмотреться, можно увидеть штробы от теплого пола. И давайте сразу в санузле посмотрим, что же здесь у нас по электрике. Видим хвосты для подсветки. Значит, нижний хвост — это подсветка декоративная под тумбой. Центральный хвост — это у нас подсветка зеркала. И чуть выше — это настенный светильник над зеркалом. Справа от умывальника у нас будет находиться выключатель подсветки зеркала и розетка для всяких электрических приборов. Это у нас розетка для бойлера. Она будет спрятана вместе с бойлером внутри шкафчика, который будет находиться над инсталляцией. На потолке у нас будет находиться всего лишь 3 встроенных светильника, 2 в основной зоне и 1 в зоне душевой. Также у нас будет декоративная подсветка ниши в санузле. Здесь будет ниша для косметики находиться, и она будет тоже подсвечиваться. И, собственно, вот здесь у нас электровывод для подключения принудительной вытяжки. Далее мы перенесли оптоволоконную розетку. Сейчас она в гофре. Это защитная гофра, чтобы мы не переломали оптоволоконный кабель. Выведен в антресоль шкафа, который будет находиться в прихожей. Также здесь выведен UTP кабель и кабель питания для подключения видеозвонка и домофона. У входа в спальню у нас с правой стороны находится такой вот блок из 3 подрозетников. Здесь будет находиться все выключатели, контролирующие свет в гостиной и на кухне. На кухне у нас будет 6 встроенных светильников, чтобы покрывать максимально всю рабочую зону кухни. В гостиной мы оставили электровывод, который был изначально от застройщика, чтобы не штробить потолок, так как у нас здесь монолитная плита перекрытия, и в принципе на том месте, где у нас был от застройщика электровывод, у нас здесь и будет находиться люстра. Вот здесь вот нарисовано у нас очертание светильника, и в принципе у нас все попадает в его границы. В рабочей зоне кухни у нас также разведена вся электрика. Вы видите, что здесь есть розетки. 2 розетки на рабочей поверхности. Внизу у нас розетки для подключения электроприборов, духовка, стиральная машина, посудомоечная машина. И посередине у нас вот эта вот силовая розетка для подключения варочной поверхности. Сверху розетка для вытяжки. Вот это вот 2 подрозетника старые, они будут замазаны. Подсветка рабочей поверхности кухни — это для светодиодной подсветки под шкафчиками, которая будет находиться.
Еще на рабочей поверхности находятся 3 розетки с правой стороны кухни, и тут же будет выключатель для включения вот этой вот подсветки, которая будет интегрирована в шкафчике. И внизу вот здесь вот подрозетник для подключения встроенного холодильника. В рабочей зоне у нас также выведены розетки. Рабочая зона у нас делится на 2 части. Первая – это зона развлечений, здесь будет находиться телевизор. А непосредственно в тумбе будет находиться электропианино. И для связи с приставкой у нас вот здесь вот находится кабель-канал, который связывает вот эти вот 2 подрозетника. В рабочей части стола здесь у нас будет стоять ноутбук. И чтобы его скрыто подключать можно было, все розетки будут спрятаны внутрь. Над рабочей поверхностью у нас будет находиться 2 розетки и выключатель двухклавишный. Одна клавиша этого выключателя будет отвечать за включение настенного светильника. Он у нас выполняет функцию настольной лампы. А второй выключатель у нас отвечает за свет на лоджию. Под столом у нас находится розетка. Эта розетка, скорее всего, будет использоваться для подключения базы для робота-пылесоса. В обеденной зоне у нас находятся 2 розетки. Здесь будет настенный светильник. Он будет со включением на шнуре, поэтому для него электровывода никакого нет. Он будет включаться в розетку и далее выключателем уже управляться. Чуть выше у нас находится терморегулятор теплого пола, который у нас уложен на кухне, в зоне, где будет плитка. В спальне у нас минимизированы различные сложные перекрестные выключатели и системы проходные. Так как спальня небольшая, при входе слева у нас сразу же находится выключатель основной группы. Это вот здесь вот люстра будет находиться. И возле каждого спального места у нас будет находиться по 2 розетки. Электровыводы для настенных светильников у каждого спального места. Они будут с включением на корпусе светильника, поэтому для них никаких не предусматривали выключателей. Внутри шкафа у нас будет находиться тоже 2 розетки. Эти 2 розетки как раз будут находиться в зоне косметического столика. Он будет интегрирован у нас в спальню. И вот здесь вот сделан электровывод для подключения подсветки зеркала. Как видите, у нас здесь сейчас уже подъехала новая партия материалов. Это гипсокартон, профили. У нас над зоной кухни будет опускаться потолок. И по линии вот этого вот торца стены будет и в прихожей опускаться потолок. Также у нас будет зашиваться канализационный стояк в санузле. Будет зашиваться инсталляция. И будет зашиваться потолок в санузле. У нас здесь опуск порядка 10 сантиметров. Уже после того, как соберем гипсокартонные конструкции, мы с вами увидим, как это будет выглядеть по итогу. И снимем еще один небольшой обзор. Ну и, конечно, я хотел поблагодарить всех, кто смотрит наши видео, кто поддерживает нас в таком формате ведения блога в нашем Instagram. Если у вас вдруг есть какие-то вопросы, касающиеся дизайна интерьеров, касающиеся строительных работ, вы можете задавать свои вопросы в комментариях под этим видео, либо пишите в личные сообщения. Всегда буду рад ответить на ваши вопросы и помочь в решении каких-то задач.